Тоже уже герой этого проекта. За 10 дней столько сделали. Просто картинка в том, что когда вот мы даже говорим с партнерами, там 10 дней, нам говорят, это там нереально, еще что-то. Мы говорим, пацаны, вот просто один плитку делал, другой электрику, понятно, что чуть-чуть быстрее. Но оборачиваемость же в формате даже финансов, она же намного приятнее, быстрее делать, чем 5-6 месяцев. Ты уже устаешь даже на этот объект ездить, и самое главное, заказчик видит. А мы здесь вроде тык-тык там в этот, и все, разбежались. Ребята сразу делают, смотрят, ага, плитка, меня устраивает это? Устраивает. Меня устраивает здесь плитка? Устраивает. Типа, ну, адекватность устраивает? Устраивает. Ну.